Лесно стук копыта, мне становится бедноги. Режьте, сука! Никогда не буду я таким. Моя мама вам рубахи ш... Yo, what's good, guys? This is Bruno TVO here, back on another video, and today we are going to be reacting to Russian rap. So today we're going to be reacting to this is called. Alright, this song is called Rim Digger, Why the Aspen Trellis. My friend Dobby Teresa, she introduced me to this person. I'm pretty sure she is about to hit 2,000 subscribers. Good for her. And let's see how this song is gonna go. Let's see. Когда вороны стаи светок взмыли в небо, когда братский затвор сзади лязгнул раз, когда остался без всего башмаков и хлеба, тогда я сам себе снял их, повязку с глаз. Запрокинул голову, вперил хит взгляд, обернулся назад, понял, верил им зря. Долго ж за спиной с них желчь подала сорвя черными кусками в гефсимановых садах. Я думал к свету, когда понял, что идем к стенке. И добавил огонь и красный на следу. Теперь вас надо вырезать, успеть из сердца на коленке. В портовых буераках вас там предал навсегда. Oh, it's a barrier, I think. Okay. Мне венок стерна, мне клинок в ребра, мне пинок, пропасть, след, плевок, подлый. Но ни на кого не в обиде, ничего не жаль. Теперь ты знаешь, сына, как закаляю сталь. Тысячи километров по пустыне в обреду я прошел, пока бы купола на пули плави. А как увидели волков, что из лесу идут, так побросали все из рук, вы сразу хули встали бы. Мой самый дорогой гость, знать и ты и так желал кричать тост, в руки брать суррогата, под столом точить нож, опустив сарафан, был всегда меня рад, сука, сдать, брат, супостар. Okay, I don't speak Russian, but I'm pretty sure I heard "сука". Just to let you guys know, I speak Russian a little bit, you know. Так для кого эти блестят куполом? Кому из нас тащить этот венец, мука? Ты меня предал за наживо, затрясал серебро. Ты мне лично в рот лил свинец, сука. Ты все сам знаешь, тебя назвать могу ли друг. Я шел впереди всех вас, когда сзади толкнули вдруг. Какой же ты силач, ты подлый трус в чистом виде. Когда видел это, а говоришь, что не видел. Так это была шутка, так это были подавки. Я протянул вам руку и вдруг увидел гулаги. Место стук копыта, место носа бедоги. Режьте, сука! Никогда не буду я таким. Моя мама вам рубахи шила. Мы с вами поле бирюзовое делили поровну. Я верил вам, а вы того не заслужили. Оставлю эту ношу вам, как вам было все равно. Говорили, говорили, сказать другое духа не хватало, да? Не слепаю на глаза, и вам найти покой нельзя. Так кого вы предали, меня или себя? Толкали в трясину в гилвы мелкими псинами, а вам бы вместо моей любви колбы осиновы. Не слепаю на глаза, нигде найти покой нельзя. Так кого вы предали, меня или себя? Молча переварил змею и забыл всех вас в итоге. Зачем же думаете обо мне, трусы, бандерлоги? Жертвы не мезиды, псы паршивенькой души. Ветра нету вроде, а осин на все дрожи.
Actually, this is my first time listening to this guy, though. But you know, guys, I actually prefer Miyagi. Rim Digger has some... He has a good flow. But it's not really as smooth as Miyagi, so... I'll give him 7 out of 10. Yeah. But thank you guys for watching. Make sure you like and subscribe, okay?